Здравствуйте, дорогие друзья! Меня зовут Елена Смирнова. Уже много лет я занимаюсь созданием игрушек и скульптуры шерсти. В этом видеокурсе я научу вас, как создать вот такого прекрасного дракона. Посмотрите, какая у него шкура, какая у него поверхность, выложенная из страз, из стразиков горного хрусталя, разноцветных, как она искрится, как она переливается. Мы рассмотрим очень подробно, как создается такая поверхность, чтобы она смотрелась единым целым шерстяной поверхностью нашей игрушки. Прежде всего, мы с вами научимся работать в соответствии с эскизом. Ваш распечатанный эскиз будет практически размер в размер с итоговым дракончиком. Мы научимся работать с проволочным каркасом, который пройдет у нас по всей длине нашего дракончика. Также каркас у нас находится в рожках. Мы с вами научимся создавать мелкие детали, как вот здесь вот пальчики у нашего дракона. Мы научимся делать красивую мимику, приятную, милую нашему дракончику. Вставим глазки. Естественно, шлифовочка, чтобы поверхность нашего дракона была ровненькая. Также мы научимся создавать фактуру красивую. Вот здесь на груди, на животике и внизу хвоста. Мы с вами вставим вот такие красивые стразики, мы сделаем шкурку нашему дракончику. Шкура будет смотреться единым целым с телом нашего дракона, то есть ничего у нас не отходит нигде и не отваливается. Что удивительно, для работы по этому видеокурсу нам понадобится не так уж и много материалов. Список необходимых материалов вы также найдете в папочке, в которой скачан ваш курс. В этом списке будет пометочка на то, что обязательно для работы, а что не обязательно или что вы можете заменить. Причем хочу обратить ваше внимание, что дракон наш — это фэнтезийное существо. Здесь я не буду ограничивать вас какими-то рамками. Вы сможете работать так, как вам нравится. Вы сможете сделать шкурку дракону такую, как вам нравится. Здесь все уже будет зависеть от вашей фантазии. После этого обучения вы в корне измените свое представление о технике сухого объемного валяния. Также узнаете, какие безграничные возможности она в себе таит.